никогда не отдавай телефон в ремонт, пока не сделаешь это. Потому что люди теряют не телефон, а свои пароли, фото и банковские карты. Первое. Всегда выходи из банковских приложений. Да, даже если сервис надежный. Второе. Удали свои скрытые фото и заметки. Многие вообще забывают, что они существуют. И самое важное, никогда не оставляй телефон без гостевого режима или второго пароля. Один мастер рассказал, что люди приносят телефон полностью открытым. Сохрани это видео, чтобы не попасть в такую ситуацию. И подпишись. Здесь вещи, о которых тебя никто не предупреждает.